Вероника Тушнова, кукла. Много нынче в памяти потухло, а живет безделица пустяк. Девочкой потерянная кукла на железных скрещенных путях. Над платформой пар от паровозов низко плыл, в равнину уходя. Теплый дождь шушукался в березах, но никто не замечал дождя. Эшелоны шли тогда к востоку, молча шли, без света и воды, полная внезапной и жестокой, горько человеческой беды. Девочка кричала и просила, и рвалась из материнских рук. Показался такой красивой и желанной эта кукла вдруг. Но никто не подал ей игрушки, и толпа к посадке торопясь, дотолу теплушки в жидкую струящуюся грязь. Маленькая смерти не поверит, и разлуки не поймет она. Так у цели крохотной потери дотянула.